Сегодня на нашем канале мы вам покажем программу «Камина», которая была записана 3 года назад. Ее героем был народный поэт Узбекистана Александр Файнберг. Александр Файнберг был награжден медалью Пушкина. После себя он оставил много удивительных стихов, они пронзительные. Он обладал уникальным даром, одним штрихом, одним мазком описать жизненные ситуации, природу, человеческие страсти. И много посвятил стихов о любви одной конкретной женщине, своей жене, ангелу-хранителю, советчику, другу. Сегодня Инна Глебовна готовит к изданию прозу Александра Файнберга. Как не может непостижимой вселенной из ничего появиться жизнь, так не может исчезнуть бесследно и мысль, воплощенная в строки. После Александра Файнберга остались его уникальные стихи, музыка его поэзии, о которой сам поэт писал. Скрипичный ключ вознесся к небу, чтоб музыка на землю пролилась. Говоря об Александре Файнберге, мы всегда вспоминаем его произведения, потрясающие, трогательные, щемящие. Мне бы сейчас хотелось прочитать одно из его последних стихотворений, которые он, видимо, написал, словно предчувствуя свою кончину. «Не плачьте, коль придется нам расстаться. Вы лучше вслед не улыбнитесь, братцы. Куда иду я, там в отмене слезы. Там все одно, поэзия ли, проза. Там небесами сбиты, смыты, стерты следы от жизни этой непутевой. Но мне и там, среди межзвездных трасс, дай Бог, как здесь любить и помнить вас». Ну а мы помним о великом поэте. И сейчас я предлагаю вам посмотреть программу «У камина». Это последнее большое интервью Александра Файнберга на нашем телевидении. Здравствуйте! Наши беседы у камина предполагают задушевность, искренность и открытость. По крайней мере, мы на это рассчитываем, приглашая сюда личностей ярких и неординарных, чье творчество любимо народом, чье слово весомо и авторитетно. К числу таких принадлежит и наш сегодняшний собеседник, человек удивительно совестливый и правдивый. Его жизненная философия растворена в его стихах и поэмах, а свою гражданскую позицию – как флаг, как знамя, он проносит сквозь поэтическое слово, пронзительное и нежное, жесткое и непоколебимое. Это ему принадлежат знаменитые строки: «Бессмертие, смотря чему заменой, бесславие в ином почетно жить. Уж лучше быть безвестной речкой белой, чем знаменитой черной речкой быть». Наш гость – автор 12 поэтических сборников, автор сценариев к 18 мультфильмам и 5 игровым картинам, народный поэт Узбекистана Александр Файнберг. Андрей Вознесенский восхищался его стихами. Рима Казакова назвала величайшим поэтом современности. Многие именитые поэты выражали почтение к его творчеству, а он никогда не гнался за славу, не писал на злобу дня, писал сердцем, остро и современно. Его стихи издавались в России, США, Израиле, переведены на английский. Поэт Рустам Мусурман работает сейчас над переводами его стихов на узбекский язык. В папочку без жанра Александр Файнберг складывает свои поэтические наброски о времени, в котором жил, о людях, с которыми свела судьба, о родителях Анастасии Александровне и Аркадия Львовича, безмерную благодарность с которым хранит в своей душе. Тесными узами он связан с кино. Поэт и сам недавно снялся в полнометражных лентах Зульфикара Мусакова «Ватан, Родина» и «Женский род». Александр Аркадьевич, в 6 лет, стоя у жарко натопленной печи, мама читала вам Есенина. А когда вы впервые обнаружили, что можете слова облекать в стихи? Ну, это вообще очень смешная история была. Значит, как меня не пустили гулять. Я сел за стол письменный, огромный отцовский стол, и написал прозой. Меня не выпускают из дома, меня здесь обижают, меня это все. И, знаете, вдруг мама была сразу, ну-ка пошел он гулять. Понимаешь? Вот. А стихи нет. Стихи позже, это лет в 9 мне было. Но это были, конечно, никакие не стихи.
никакие не стихи там. А про ласточку что-то, что со своим птенчиком несет в клетчике вообще. Такая вот идиотская рифма, вообще все. Вот. А потом в школе, уже повзрослее, значит, там Катаевский рассказ один был, я его перевожил стихами. И Валентина Сергеевна Смирнова, у нас преподаватель литературы была, она, значит, вслух на весь класс читала их, всем газеты их. Я просто пересказал стихами. Вот. И вот что-то ввело, и но все равно все это было, ой, лучше не вспоминать. А вообще-то потом... А когда вы почувствовали, что уже не ой? А вот я хочу сказать как раз. Дело в том, что я учился в топографическом техникуме и стихи писал. Писал стихи, все, даже был напечатан в «Комсомольце» Узбекистана, тогда Вилли Александров работал там. Там была подборка из разных поэтов, и я. А газеты в техникуме в коридоре вывешивались. И вот все стояли и вот так глазами хлопали, смотрели. Значит, а Файнберг студент. Подпись там была. Любители, значит, они печатали. Вот. Но потом что? Потом работа в топографии 1 сезон. И служба в рядах Великой Армии 3 года. Я забыл вообще про стихи-то. Вот. И уже думал, вот юристом стану, там, еще что-то. Ну, через 3 года приехал, месяц проработал в топографии, и тут меня как взяли эти стихи. И я понял, что топография это не мое. Прекрасная профессия, романтическая профессия. Сейчас слово романтика забыто или опошлено как-то. А так это и Козелку облазил, и на Восточном Памире был, в предгорьях, вернее, Восточного Памира. Итак, вы не стали топографом, однако же пошли учиться на филфак Ташго. Это был призыв души? И вообще, нужно ли поэту академическое образование? Нет, конечно. Нет, ну что вы, нет, конечно. У меня были знакомые ребята, прекрасные поэты, которые вообще никакого образования не имели. Это вот если послал Господь, это будет. А научить писать стихи или писать прозу научить невозможно. Но, тем не менее, вы пошли учиться? Но я-то пошел учиться на журналиста, поскольку все-таки это со словом работа. Я устроился в многотиражку секретарем-машинистом, потому что другой должности не было там. И жил практически в университете. Это на сквере было, тогда филфак находился. Тогда даже не было факультета журналистики, было отделение журналистики при филфаке. Вот. Ну, там друзья появились, которые тоже стихи пишут. Мы в этой многотиражке в редакции пропадали вообще. Ну, конечно, мотались на хлопок все, и на на фольклорные практики. Вот в Талас ездили на фольклорную практику. Интересно было посмотреть, там, Талас, там. И вот это огромное поле стоят, там деревеньки. И вот что-то жара лютая. И мы идем, значит, искать. И стоит свежесколоченный сруб. Не заселенный, еще ничего. Там прохладно внутри. Я махнул всем рукой, да. И накатал им блину, частушки. Самое интересное, что зимой, когда материалы фольклорной практики собрали, был такой Федя Панкратьев, преподаватель, очень хороший мужик, очень грамотный, умный, но здесь он подскочил. Говорит, вот настоящий фольклор, именно вот на эти вещи. Я катался вообще там. Вот. Ну, фольклор от Файнберга. Да, тоже на «Ф». Вот, а стихи пошли. Я стал печататься в «Звезде Востока». Значит, все, потом первая книжка «Велотреки». Это, значит... 1965 год. 65-й, да. Значит, я принес стихи, был такой прекрасный человек и поэт очень хороший, Рауф Галимов. Он, значит, когда прочел, он так откинулся на спинку стула. И говорит, я буду редактором твоей книжки. И пошло-поехало. За вашими плечами теперь уже 12 поэтических сборников. И, образно говоря, наверное, все они рождались в муках. Я бы не сказал, что они рождались. Издание книжек раздалось в муках, а стихи в кайфе. Стихи меня никогда не мучили, наоборот. Когда они появляются, вот шли сами по себе. Какие муки, это счастье, а не муки, когда пишется. И вообще, самое главное счастье испытываешь, когда пишется. Печататься тоже, конечно, это приятно, что книжка вышла, прорыв читателю. Но высший кайф, высшее состояние, это когда пишется. Стефан Маларме как-то написал Эдгару Дега: «Стихи делают не из мысли, мой дорогой, стихи делают из слов».
А Иосиф Бродский, напротив, считал, что поэзия – это не лучшие слова в лучшем порядке, а высшая форма существования языка. Вы же в своем одном стихотворении, которое так и называется «Поэзия», воскликнули «Как нереальна музыка твоя». Неужели поэзия оторвана от реальной жизни? И вообще, что вы сами вкладываете в определение поэзии? Для меня поэзия – это Бог. Вот. Ну, как объяснить существование Бога в жизни? Я считаю, что Ксения Некрасова как-то написала о Рублеве. Поэт ходил ногами по земле, а головой прикасался к небу, и все лицо заполнили глаза. Это связь и неба, и земли, и души. Вот что такое поэзия. Конкретно сказать в данном случае нельзя. Однажды музыка нереальна. А где-то там, если я пишу о том, что голубая мостовая генка свист, бросая лапту, в синем небе застывает черный мячик на лету, это звуки бьют литые, вторят звуком гулаград, марша трубы золотые раздувают листопад, вспышки звонкие медалей, барабан от гулки гром, и мечта из дальней дали машет нам своим крылом по окраинам окрестным, огневой проходит строй. Два названия у оркестра, духовой и полковой. Это вот реальность абсолютная, но все равно два названия. Духовой и полковой. Вы коренной ташкентец, родились на Тахтаполе, и у вас немало стихов, посвященных родному городу. Каков он, Ташкент, в ваших поэтических произведениях? У человека, у которого есть сердце, всегда есть чувство Родины. Где бы оно ни находилось. Какой национальности бы люди не были. Лист падает с дерева в родном переулке. Вот и начинается Родина. Начинаются друзья. Начинается, то есть проходит детство, отрочество, юность. И это же все впитывается. Это же мимо не проходит. Для меня лично Ташкент – это город с колоссальной аурой своей обычности и с колоссальной аурой русской речи. Ведь смотрите, почему в азиатских республиках русский язык гораздо чище, чем в России? Потому что, когда еще в царское время сюда ссылали кого-то из русской интеллигенции, то это были высшие интеллигенты с чистым языком. А у них шли дети, внуки. И вот поэтому здесь сохранился язык чище. Вот уезжая в другие города и страны, возвращаясь назад домой, вот вы испытываете какое-то чувство тоски по родному городу? Ощущаете? Еще бы. Я скажу, вплоть до физиологии. Я как-то из Москвы уезжал, у меня был приступ радикулита. Вот, но это был кошмар, и зима была. Да еще вторая полка, да еще качает. Адские боли. Как только проехали Оренбуржье, боль стала отпускать. А в Ташкенте я сам вышел из вагона спокойно. Потому что вы ехали домой. Я ехал домой. Плюс, конечно, здесь все, и климат родной, и все. Ведь понятие отчизны вообще состоит из многих-многих компонентов. Вот. Я не корчу себя какого-то там патриота своего Узбекистана или человек, просто нормально его жители его. Александр Аркадьевич, вот вы перевели на русский язык немало стихотворений узбекских поэтов, в том числе Абдуллы Арипова, Эркина Вахидова, Усмана Азима, Азима Суюна, Рустама Мусурманова, ну и других. Не теряется ли при переводе стилистика оригинала? Дело в том, что поэзия, в принципе, непереводима на другой язык. Переводима аура стихотворения. Потому что у каждого языка же своя музыка, неповторимая в другом языке. Но вот найти эквивалент этой музыки, этой мысли, этому чувству и создать ауру переводимого стихотворения. Вот. Но для этого мало брать вот просто рукопись и начать технически переводить. Это называется перевод с узбекского на сберкнижку вообще. Вот так называлось. Надо знать, хотя бы, ну, краем сердца касаться этих людей, народа этого. Вот. И тогда может быть хорошо. А те, кого вы переводили, оставались довольны переводами вашими? Ну, рекламация не поступала пока. Прежде всего, это заслуга их, что они написали. А это уже такая, это уже даже не заслуга, да просто долг, я считаю. Долг художника.
Буквально на днях вы возвратились из Каракалпакии, где принимали участие в Мушаире. И как воспринимают сегодня поэтическое слово? Там не только же я, там же читали ребята и по-узбекски, и каракалпакские поэты были, воспринимают. Ощущение, что при всей трудности люди живут активно там, не унывают, в уныние не впадают. Они активно, они пашут, как не знаю кто там. Там есть такой амфитеатр, значит, стадион, но трибуны только с одной стороны. Там 1030 народу собралось. Я читал стихи, значит, о родном крае, есть у меня такое. Потом я читал стихотворение «Благословенна первая любовь». Но, в всяком случае, я когда сел, там один народный каракалпакский поэт мне сказал: молодец, что про любовь прочел. Ваша любовная лирика необыкновенно пронзительная, я бы даже сказала, немножко печальная, словно вы просите извинения у женщины. А в чем идеал женской красоты для вас? Человек, не способный любить, он обкраден природой. Или он не встретил того, вот, кто ему предназначен на земле. А если вот непосредственно меня касается, то у меня вопрос красоты и обобщения. Я не беру конкретно, вот, прямо вот в лирике, вот конкретно кто-то. Это для меня собирательный образ. Мне нравится нежность, красота, чуткость, сердце и ум. А что еще? Но вы повстречали такую женщину в своей жизни? Конечно. Это ваша верная подруга, спутница вашей жизни, Инна? Да. Еще про что спросите? Ну, мне бы хотелось, конечно, чтобы вы несколько слов сказали о ней. Ну что, во-первых... Потому что, наверное, поэту невозможно существовать, жить и творить, если рядом с ним не будет понимающего человека. Все правильно, все правильно. Я с ней познакомился в многотиражке, она была секретарем, когда я на работу туда устраивался, секретарем-машинистом. Вот и мы работали вместе по ночам в типографии, были там верстали, потому что верстальщик иногда уйдет поужинать, приходит под этим делом и смотрит на это самое, на свинцовые строчки, это даже свинцовый набор был. Смотрит, ничего не понимает, ничего, а что он может понять, если он под мухой такой. И мы с ней сами этим шилом работать, верстали. Писали заметки, значит, ну, в общем, вели газетку, Ташкентский университет. Вот. Ну, а постепенно как-то, ведь, знаете, мне кажется, что любовь, она как стихия, она приходит неожиданно. В вашей биографии есть факт 7-летнего простоя, когда вас не печатали и не издавали. Скажите, трудно поэту писать в стол, ведь он обязательно хочет быть услышанным? Любой художник, будь то это живописец, будь то это композитор, будь то это архитектор, хочет выйти к людям, донести свою душу туда, чем бы он ни занимался, стихи ли он пишет там или еще что. Я, кстати, вот хорошего сапожника всегда поставлю выше среднего поэта. Выше, потому что он своим делом занимается. И делает его качественно, профессионально. Я не говорю, что вот художник должен быть профессионален. В чем эта профессия выражается? Ну, врач, да? Вот он гениальный врач. Хирург. И вот он на столе у него лежит тот, кого надо оперировать. А ланцета нет, пинцета нет, медсестры рядом нет. Вот это не профессионализм. Ты всегда должен быть готов к тому, что вот придет к тебе что-то. И вот тогда у тебя под рукой твой профессионализм. Но не строил из себя, вот как говорю, прилежного гения. Мне было обидно, досадно, там все. Но стихи-то приходили, так что же я брошу писать, что ли, потому что меня не печатают? Да смешно. Именно тогда вы пошли в кино? Да. Так вот вышло. Адельша Агишев, Агишев был руководителем сценарной мастерской на Узбекфильме. Ну, я попытался, принес ему там. Я что-то там писал иногда, короткометражные какие-то вещи, сценарий мультиков, так. Просто вот это я писал для себя, потому что там тоже надо быть профессионалом. Ну, вот как-то хотелось, я писал. Я ему принес, он почитал, подскочил и тут же меня зачислил в мастерскую. Вот. И год целый, за год я должен был
написать и сдать сценарий. Не пробивать его, ничего не надо. Я обязан был написать. Ну и тогда вот родились сценарии к фильмам «Дом под жарким солнцем», «У Да. самого синего неба», да? Да. «Опаленный Кандагаром». «Опаленный Кандагаром», да. Вот фильм, который, кстати, Мой очень старший часто брат. показывают и по российскому телевидению. Да. Там песня хорошая. Вот вы написали 18 сценариев к мультфильмам. Казалось бы, это детский жанр, но тем не менее вы охотно в нем работаете. Это какая-то своеобразная поэтическая новелла. Философия в них заложена. Фильм стихотворение. Фильм стихотворение. А они как рождались? Задайте вопрос полегче. Это от меня не зависело. А вот мне всегда Вы было что-то интересно, как приходило? поэту приходит вдохновение, как слово ведет поэта и рождается чудо. Так, дело в том, что, во-первых, вот перед тем, как этому появляться, ну, у меня так, вдруг я все вижу стереоскопично настолько, вот иду по улице, я вижу лица, но не такими, какими я их видел позавчера, допустим, а совершенно другие лица. Те же лица, но они объемнее, они как-то ярче, они, то есть, как будто прорезаются глазки. И совершенно иной взгляд становится. Вот. А потом уже все от меня ничего не зависит. Уже пошел. Все. Причем у меня это вообще странно. Иногда по 3 года молчу, по 4, не строки. Ну, не вымучиваю. Но зато когда приходит, все, я не я сам был. Это что-то изнутри вот вас толкает? Сверху? Сверху. Александр Аркадьевич, на дворе уже 21 век, век компьютерных технологий, а вы по-прежнему пишете свои стихи авторучкой. Это что, привычка? Тут я не знаю, как объяснить. Вообще-то, я как-то читал, что есть физиология писания вот этого. Что рукой как-то это, ну, помогает, что ли. Я этого не знаю. Но если мне пишется, то я только от руки. Другое дело, потом перепечатываешь, даешь отлежаться там дней 10, неделю 2, и смотришь, и правишь. Но правишь тоже от руки. Вот. А чтобы сочинять на машинке, Накануне, перед нашей съемкой, я прочитала сборник «Прииск» и была потрясена, конечно, вашими восточными рубаятами. Это что-то сказочное и божественное. Ну, я эти стихи слышала и на ваших поэтических вечерах. Вот, к слову сказать, для наших телезрителей, на этих вечерах всегда было очень много народу. И меня это потрясало, что поэзия остается востребованной, и люди хотят услышать поэтическое слово. да. Другое дело, что она не модна. А вообще-то поэзия это не для стадиона. Это не спорт. Поэзия, когда человек приходит домой, взял стихи, открыл и 1 на 1 почитал. Вот. Но вечера это другое дело. Эта встреча, я не знаю еще, кому больше надо, слушателю или мне эти встречи. Потому что я, например, ну просто нуждаюсь в этом общении. Я уж не говорю там о вопросах, ответах там, но просто, что люди сидят и слушают. И тишина. Вот мне что надо на встречах. Энергетика подпитывает. Фу, еще как. Я всегда запрещаю гасить свет в зале. Если я выхожу на сцену. Вам надо видеть лица слушателей. Безусловно. Кстати, как вам у камина? Не жарко? Нет, ничего, А у нормально. вас же о камине тоже есть какие-то строки поэтические? Есть. Есть? Да. Есть на свете один удивительный дом. Там друзья собрались за веселым столом. Там в окошке весна. Там сирень и жасмин. Кто-то песню поет, зажигает камин. Там вино на столе, там душа не во мгле. Дай, Господь, чтобы помнили там обо мне. Александр Аркадьевич, вот имея такое высокое звание народного поэта Узбекистана, какую ответственность вы испытываете перед этим самым народом? Ту же самую, какую я испытывал и без звания. Ту же самую ответственность. Я ответственен перед любым читателем. Любым. Я ответственен за то, что я делаю. Я ответственен перед женщиной, которая в 5 утра подметает улицу, по которой я хожу. Перед сапожником, сидящим за углом. Я хлопок не сеял. Я эту рубашку не шил.
Понимаете? Вот. Но я же ее нашел. А поэтому то, что я должен делать так же честно. Честность, вот что это должна быть. Кроме всего прочего, я же не говорю там, что способности какие-то, одаренность какая-то. Но если уж ты это имеешь, то будь добр, честен быть перед людьми. Со званием ты, без звания ты, это не имеет значения. Звание это, конечно, прекрасно. Это Оценка вашего труда. Да, это оценка того, что я делаю. Александр Аркадьевич, спасибо вам за эту беседу. Позвольте пожелать вам новых творческих успехов и, конечно же, вдохновения. Сегодня у камина мы беседовали с народным поэтом Узбекистана Александром Файнбергом. Город милый, голубая бездна, первой улыбкой слеза. Над провалом черного подъезда светится зеленая лоза. В летнем небе над железной крышей Генкин свист гоняет голубей. Я не знаю, где еще увижу переулок ближе и родней. Что еще однажды и навеки? Только звезды, звезды и луна. Дом снесли, но светятся сквозь ветки вечерами два родных окна. Светятся безропотно, устало, ждут меня, не гаснут на весу. Где б меня по свету не мотало, умирать сюда я приползу.